Zawsody pachwalony, zdziwiony rozwalony, Twoja cieszyny sakrament, nasza jest amen. Bóg zawsiody pachwalony, всеми нами прославленный, наисвятейший сакрамент, наш ясный тестамент. Бог завсёды похваленный, всеми нами прославленный, наисвятейший сакрамент, наш небесный тестамент. О Jezu najmilosrdniejszy, Twoje dobrynie beskące, a skarby łaski niewyczerpalne. Безмежно выбирай милосердность Твою, якая понад усе Твои справи. Отдаимся Тебе цалком и безоговорочно, как таким чином жить, имкнучися до христианской досконалости. Горячо жадаю поширать Твою милосердность, про виконання справ милосердності, як для душі, так і для тіла, особливо клопотячися про вивертання грешників, несучи утішення тим, кому потрібна допомога, хворим і засмученим. У Єзу охопи мені як свою власність і свою хвалу. І хоч часом я дрижу від страху, усвідомляючи свою слабость, але у той же час безмежно вірю у Твою милосердность. Нехай же все люди своечасово познают бесконцию глубину Твоей милосердности, доверятся ею и прославляют Тебе навеки. Аминь. Єзу милосердний, присутнися от нас. Дякуємо за усе тримання ласки и перепрошаем за грехи наши. Просим Тебя за душу чистотепящих и заканающих. Єзу милосерднейший, серце Твое, сама любов, прими у дом найнегостивейшего сердца своего, души тих, хто особливо ушановує і прославляє велич милосердности Твоей. Души этой могутной силою самого Бога, сирот покутов и тяжкостей, они идут наперед, сподівчися на милосердность Твою. Поєднане з Тобою, о Єзу, души этой несуть усе человечество на плечах своих. И они не будут осуджены сурово, а милосердность Твоя отудить их у хвилину смерти. Отче предвечный, глянь Богом милосердности Своей на души, які прославляють і ушановують невимовну годність Твою, Твою неспостигальну милосердность, які пробивають у найвідостивішому серці Єзуса. Души этой з'являються живим Євангелієм, руки их полнятся учинками милосердности, а сердце будут переполнены радостью, будут спевать песню милосердности наивысшейшему. Прошу Тебя, Боже, окажи им милосердность свою, поводы надеи и доверу, які на Тебе ускладали. Нехай исполнится на их обетование Иисуса, яким сказал, что души, які будут ушановывать этой неспостигальной милосердности и робью, сам Он будет боронить у житті, а особливо в хвилину смерти, як свою хвалу. Аминь. У эту годину Божьей милосердности будем молиться за нас, за наши семьи, нашу батьківщину, нашу парафію, за всіх добродіїв і передавців нашої парафії. Особливим чином молимся об обороні всіх людей, о небезпечних хворобах, за всіх хворих, за всіх лікарів, а так само за померлих. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Chleba nasza codzienna podaj nam сегодня,
и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, ale zbaw nas od zła. Amen. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławiona Tymi żołnierzami i błogosławiony plod łona Twojego Jezus. Świętaja Maryja, Matko Boża, módl się za nas grzesznych, Ciebie w chwili śmierci naszej. Amen. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, jaki był zaczęty od Ducha Świętego, narodziwszy z Dziewy Maryi, заручений при Понтії Пілаті, укрижований на Ковері був похований, зійшов до тлані, на третій день воскрес померлий, узійшов на небо, сидить праворуч Бога Отця Всемогутнього, оттуда прийде судить живих і померлих. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół katolicki, jedna z świętych, odpuszczenie grzechów, woskrzeszenie ciała, życie wieczne. Amen. Ojciec Przedwieczny, ofiaruję Tobie ciało i krew, duszę i boskość najmilejszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrysta, Как просить за грехи наши и всякого света. Wiele Jego bolesnej muki, Будь милосердны до нас и до всего света. wiele Jego bolesnej muki, Будь милосердны до нас и до всего света. wiele Jego bolesnej muki, Будь милосердны до нас и до всего света. wiele Jego bolesnej muki, Будь милосердны до нас и до всего света. wiele Jego bolesnej muki, Будь милосердны до нас и до всего света. wiele Jego bolesnej muki, Будь милосердны до нас и до всего света. wiele Jego bolesnej muki, Будь милосердны до нас и до всего света. wiele Jego bolesnej muki, Будь милосердны до нас и до всего света. wiele Jego bolesnej muki, Будь милосердны до нас и до всего света. wiele Jego bolesnej muki, Будь милосердны до нас и до всего света. Отче Предвечный, оферую Тебе тело и кровь, душу и воскрес наимилейшего Сына Твоего и Пана нашего Иисуса Христа. как просить за грехи наши и всего свету. Теле Его болезные муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. теле Его болезные муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. теле Его болезные муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. теле Его болезные муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. теле Его болезные муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. теле Его болезные муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. теле Его болезные муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. теле Его болезные муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. теле Его болезные муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. теле Его болезные муки, Будь милосердный до нас. и до всего света. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Tobie ciało i krew, duszę i boskość najmilejszego Syna Twojego i Pana naszego Jezusa Chrysta, Как просить за грехи наши и всего свету. Dzieля Jego bolesnej muki, Будь милосердный до нас и до всего свету. Dzieля Jego bolesnej muki, Будь милосердный до нас и до всего свету. Dzieля Jego bolesnej muki, Будь милосердный до нас и до всего свету. Dzieля Jego bolesnej muki, Будь милосердный до нас и до всего свету. Dzieля Jego bolesnej muki, Будь милосердный до нас и до всего свету. Dzieля Jego bolesnej muki, Будь милосердный до нас и до всего свету. Dzieля Jego bolesnej muki, Будь милосердный до нас и до всего свету. Dzieля Jego bolesnej muki, Будь милосердный до нас и до всего свету. Dzieля Jego bolesnej muki, Будь милосердный до нас и до всего свету. Dzieля Jego bolesnej muki, Будь милосердный до нас и до всего свету. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Tobie ciało i krew, duszę i boskość najmilejszego Syna Twojego, Pana naszego Jezusa Chrysta, ofiaruję prosić za grzechy nasze i всего света. Wiele Jego bolesnej muki, Будь милосердны до нас и до всего света. wiele Jego bolesnej muki, Будь милосердны до нас и до всего света. wiele Jego bolesnej muki, Будь милосердны до нас и до всего света. wiele Jego bolesnej muki, Будь милосердны до нас и до всего света. wiele Jego bolesnej muki,
Будь милосерден до нас и до всего света. Dziele Jeho bolesnej muki. Будь милосерден до нас и до всего света. Dziele Jeho bolesnej muki. Будь милосерден до нас и до всего света. Dziele Jeho bolesnej muki. Будь милосерден до нас и до всего света. Dziele Jeho bolesnej muki. Будь милосерден до нас и до всего света. Dziele Jeho bolesnej muki. Будь милосерден до нас и до всего света. Отче предвечный, как верую Тебе тело и кровь, душу и воск наимилейшего Сына Твоего и Пана нашего Иисуса Христа. Как просить за грехи наши и всего свету. Деля Его болезной муки, Будь милосерден до нас и до всего свету. деля Его болезной муки, Будь милосерден до нас и до всего свету. деля Его болезной муки, Будь милосерден до нас и до всего свету. деля Его болезной муки, Будь милосерден до нас и до всего свету. деля Его болезной муки, Будь милосерден до нас и до всего свету. деля Его болезной муки, Будь милосерден до нас и до всего свету. деля Его болезной муки, Будь милосерден до нас и до всего свету. деля Его болезной муки, Будь милосерден до нас и до всего свету. Святый Боже, святый моцный, святый беснародный, Zmiłuj над нами и над всем светом. Святый Боже, святый моцный, святый беснародный, Zmiłuj над нами и над всем светом. Святый Боже, святый моцный, святый беснародный, Zmiłuj над нами и над всем светом. о кров вода, яка виплила з найсвятішого серця Єсуса, як криниця милосердності для нас. Доверяем Тебе. О кров вода, яка виплила з найсвятішого серця Єсуса, як криниця милосердності для нас. Доверяем Тебе. О кров вода, яка виплила з найсвятішого серця Єсуса, як криниця милосердності для нас. Доверяем Тебе. Єзу, Доверяем Тебе. Єзу, Доверяем Тебе. Єзу, Доверяем Тебе. святая сестра Фаустина, Молись за нас. благословений Ксенц Микол Сапотська, Молись за нас. святий Ян Павло II, Молись за нас. Кирі Ейсон, Христе Лейсон, Кирие Лейсон. Христе, почуй нас, Христе, выслухай нас. Отче з неба Божа, Zmiłuj над нами. Син Откупитель святий Божа, Zmiłuj над нами. Духу святий Божа, Zmiłuj над нами. Святая Троица Единый Божа, Zmiłuj над нами. милосердность Божия, безмежная годность Творителя, Доверяем Тебе. милосердность Божия, наибольшая доскональность Откупителя, Доверяем Тебе. милосердность Божия, неспостигальная любовь Святителя, Доверяем Тебе. милосердность Божия, безразумитая таємниця Святой Троицы, Доверяем Тебе. милосердность Божия, проявление невеликшей моцы Пана, Доверяем Тебе. милосердность Божия, устворение Духов Небесных, Доверяем Тебе. милосердность Божия, яка кличе нас з небуття та існування, Доверяем Тебе. милосердность Божия, яка охоплює весь світ, Доверяем Тебе. милосердность Божия, яка добре нас несмиротним життям, Доверяем Тебе. милосердность Божия, яка охоплює нас від заслуженого покарання, Доверяем Тебе. милосердность Божия, яка вздимає нас з нещастя греху, Доверяем Тебе. милосердность Божия, яка правда нас условив цілотворення, Доверяем Тебе. милосердность Божия, яка стремить з рану Христову, Доверяем Тебе. милосердность Божия, яка сходить в серце Ісуса, Доверяем Тебе. милосердность Божия, яка дає нам найсвятішу Панну Марію, за мать милосердності, Доверяем Тебе. милосердность Божия в об'явленні таємницю Божих, Доверяем Тебе. милосердность Божия в установленні повсюдного костюла, Доверяем Тебе. милосердность Божия в установленні святих сакраментів, Доверяем Тебе. милосердность Божия у сакраменті просто і покаяння, Доверяем Тебе. милосердность Божия у сакраменті алтаря і святарства, Доверяем Тебе. милосердность Божия у покликанні нас до святої віри, Доверяем Тебе. милосердность Божия в навертанні грешників, Доверяем Тебе. милосердность Божия в освяченні справедливих, Доверяем Тебе. милосердность Божия в удосконаленні праведників, Доверяем Тебе. милосердность Божия полегка для хворих і терпячих, Доверяем Тебе.
Милосердность Божия – утешение измученных сердцев. Dowierają Tobie, Милосердность Божия – надея для tych, кто в розпаче. dowierają Tobie, Милосердность Божия – для сподорожничає всім людям, завсюди і всюди. dowierają Tobie, Милосердность Божия, что опережает с ласками. dowierają Tobie, Милосердность Божия – спокой умирающих. dowierają Tobie, Милосердность Божия – небесная роскошь избавленных. dowierają Tobie, Милосердность Божия – прохлада и полегка душу участковых. dowierają Tobie, Милосердность Божия – корона всех святых. dowierają Tobie, Милосердность Божия – невычерпная крыльца суда. dowierają Tobie, Баранку Божий, який проявив найбільшу милосердність у відкупленні світу на крижі. daruj nam Panie, Баранку Божий, який милосердно хвилюєш себе за нас, подчас кожної святої мши. wysłuchaj nas Panie, Баранку Божий, який з безконцей милосердності відпускаєш грехи наші. zmiłuj się nad nami, Милосердність Божия понад усі його справи. a mu miłosierność Pana prosławiać budu na wieki. Молимся. Божья милосердность Твоя безмежна, а скарби літості безконця. Глянь на нас ласкаво і умацуй нашу надію на милосердность Твою, каб ми ніколи на ту саму тяжкі випробування не піддавалися розпачі, але завсюди з довіром згаджалися з Твоєю волею, бо Ти сама милосердность. Проспомни нашого Ісуса Христа, благодаря милосердности, який з Тобою і Духом Святим оказывай нам милосердность на веки. Amen. Таємницю сакрамента, усхваляй щиро все, tracić moc Twoje prawa, Bożo doby zapamięć, що нам розум не тумачить, святło віри прийняться. Богу wiecznemu Trójcy, prawosławnie i chwała, i Ojcu i Synu razem, Tworcu wiecznego życia, Duchu, что от них походить, Дауцу вечного святла. Аминь. Молимся. Боже, Ты в наисвятейшем сакраменте покинул нам исполнить свои муки. Просим Тебя, да поможи нам так ушановать святые таємниці Твоего тела и крови, как мы завсёды отчували в себе плод Твоего откупления, який живешь и владаришь на веки вечные. Амен. Славлю Бога, Божий молодце, о хлебе нашего у сакраменте. Славлю Бога, Божий молодце, о хлебе нашего у сакраменте. Славлю